안녕하세요. 저는 한국의 샤론 로즈 마스터 이영래라고 합니다. 반갑습니다. Здравствуйте, рад вас видеть. Я мастер Шаронской розы в Южной Корее и Йонгре. 네, 화면 공유 좀 하려고 하는데 기능 풀려 있을까요? 잠시만요. Сейчас выведу экран. 네, 바로 하겠습니다. 할까요? 들리시나요? Начну свою лекцию. Меня хорошо слышно, да? 네, 제목을 제가 열정, 성공, 그리고 낭만으로 이렇게 준비를 해봤습니다. Название сегодняшней лекции я подготовил как страсть, успех и 네, романтика. 그래서 오늘은 통역을 이용해서 제가 강의를 할 거라서, 어떻게 하는지 방법, 그러니까 how에 관한 것보다는 왜 제가 이 터미를 선택했고 어떻게 진행하고 있는지 why에 대해서 집중해 보려고 합니다. И сегодня, так как у нас есть перевод, поэтому все рассказать я не смогу, а, больше сделаю акцент на why, на почему я выбрал Atomy. 그, 알아서 통역을 해주세요. 한국에는 낭만이라는 말이 있어요. 그 내용이 보면 지금 나와 있는 것처럼 이런 내용인데 영어로 하면 로맨티시즘이라고 하거든요. В Корее есть такое слово романтика, романтичность. 더 쉽게 표현하자면 내가 어떤 것을 좋아하는지 예를 들면 어떤 사람은 비 오는 날, 비 맞는 것을 좋아하는 사람이 있고 어떤 사람은 좋은 곳에 여행 가서 맛있는 거 먹는 것을 좋아하는 사람이 있고 이런 식으로 각자들의 낭만이 있겠죠? У каждого своя романтика. Есть то, что каждый любит. Кто-то любит дождливую погоду, кто-то любит путешествовать. 그 제가 애터미를 만나고 나서 인생 시나리오를 작성하고 난 뒤에 제가 알게 된 것 한 가지는 뭐였냐면 나름대로 열심히 살아왔지만 아직 성공적인 삶을 살고 있지 않구나 하는 것을 알게 되었습니다. И что я понял, когда встретился с Атоми? Я понял, что я не жил успешную жизнь. 그 인생 시나리오에 보면은 여기 영어로 나와 있는 것처럼 집, 차, 그리고 여행 등 여러 가지 항목들이 있는데, 지금은 제법 이루어진 것들이지만 그 당시에는 제가 처음 인생 시나리오 작성을 할 때는 와, 나 왜 이렇게 아무것도 해놓은 게 없지 하는 생각을 했었어요. И на экране представлен мой сценарий жизни. Здесь записан дом, машина, путешествие, спорт, помощь родителям, семья и так далее. И сейчас уже многое из этого я осуществил, но тогда, когда в первый раз заполнял жизненный сценарий, после заполнения я понял, я, оказывается, ничего не сделал в этой жизни. 그런데 확실한 거 한 가지는 그 당시 제가 작성했던 인생 시나리오에는 제가 월에 2천만 원씩 꼬박꼬박 벌기 시작을 하면 수년이 지나고 나면 내가 원하는 삶을 어느 정도 살 수 있겠구나 하는 것이었습니다. И также в первый раз, заполняя жизненный сценарий, я записал, что если я буду зарабатывать ежемесячно примерно 15 тысяч долларов, то я буду жить жизнь, которую я хочу. 지금 보이는 사진은 제 전 여자친구거든요. На фотографии это моя бывшая 어, девушка. 지금 와이프입니다. Сейчас она моя супруга. 그때 제가 많이 참 좋아해서 많이 따라다녔는데 편지도 많이 써주고 좋은 데 가서 막 데이트도 많이 하고 그랬던 기억이 납니다. И тогда, когда мы встречались, я очень хорошо, активно за ней ухаживал, писал письма и так далее. 연애를 시작하고 그리고 결혼을 하게 되면서 이런저런 약속들을 많이 했었어요. 나중에 이렇게 해줄게, 나중에 이런 거 사줄게, 그런 약속들이요. И когда мы встречались, когда планировали о женитьбе, я очень много ей обещал, что я сделаю для тебя это, в будущем я сделаю для тебя это и многое другое. 그 와이프가 그 당시 생각할 때는 제가 아직 성공하지 않았는데 너무 자신감 있게 막 이야기를 많이 하고 계속 이렇게 해줄게, 저렇게 해줄게 하니까 궁금해서 세미나를 같이 따라오게 되었고 지금은 같이 사업을 하고 있습니다. И в какой-то день моей
на тот момент девушке стало интересно, почему же я могу так с уверенностью говорить, что я ей многое предоставлю, многое сделаю, хотя на тот момент я не был успешным. Она заинтересовалась и решила пойти со мной на семинар, узнать, в чем же моя уверенность. И сейчас она вместе со мной развивает бизнес. 이렇게 세미나에서 한 번씩 사회를 보기도 하고요. И также она бывает ведущей на таких семинарах. 네. 지금 여기 보시면 제가 한국말로 써 있긴 한데 밑에 보면 영어가 나와 있잖아요. 저희 애터미 그 사업의 마케팅의 특징 그리고 장점들에 대해서 나와 있는 내용입니다. Сейчас на экране показаны особенности нашего маркетинг-плана. Здесь также внизу вы можете увидеть перевод на английский язык. 저는 이 중에서도 무한단계 무한누적 그리고 글로벌 원마케팅이라는 것을 엄청 매력을 느꼈습니다. И я, когда познакомился с маркетинг-планом, мне очень понравились такие пункты, как единый глобальный маркетинг и бесконечный шаг, бесконечное накопление. 저는 내가 가입시킨 사람이 아닌데 나 밑에 가입되어 있는 사람이 쓰는 매출이 다 나에게 올라오고 그리고 내가 가입시킨 회원이 아니어도 내 회원이 될 수 있다는 걸 알게 됐을 때 저는 무조건 성공할 수 있겠다라고 생각을 했어요. И когда я узнал, что даже если человек подо мной, его пригласил и зарегистрировал не я, но если он что-то покупает, все эти баллы идут ко мне, и даже если я не пригласил этого человека, но он может стать моим потребителем, то тогда я понял, что здесь возможно добиться успеха. 그래서 처음 사업을 시작하고 두 달 안에 제가 아는 모든 사람에게 애터미를 전부 다 전달했습니다. Когда я только начал вести бизнес Атоми, за 2 месяца я рассказал об Атоме всем своим знакомым. 학교 선후배들, 친구들, 친척들, 그리고 전 여친들에게도 다 연락했어요. Я обзвонил всех своих бывших одноклассников, кого я знал в школе, друзей, родственников и даже бывших девушек. 저는 어떻게 생각했냐면 제가 아는 애터미가 분명히 맞는데 사람들이 몰라서 사용 안 하는 거고 알게 되면 나처럼 사업을 할 것이야 라고 믿고 있었기 때문에 엄청 열정 넘치게 전달했습니다. На тот момент я очень активно начал, потому что думал так, что я уверен в том, что в бизнесе Атоми я добьюсь успеха, что здесь успех возможен. Другие люди не знают об Атоме, поэтому они м, 금방금방 파트너들이 나오고 금방 직급도 가고 성공할 수 있을 줄 알았는데 실제로는 제 말을 잘 안 들어주는 거예요, 주변에서. Поэтому я думал, что они сразу же заинтересуются и придут в бизнес. Я думал, что быстро пойду на повышение уровней, построю команду, но на самом деле оказалось не так. 연락이 잘 안 되는 친구들이 생기기 시작도 하고, 그리고 실제로는 제가 친구들 많이 모여 있을 때 이야기를 꺼내면 저에게 막 화를 내는 친구들도 많았습니다. Но на самом деле было очень много друзей, которые мне отказывали, и также было очень много друзей, которые злились на меня, если я в компании начинал что-то говорить. 특히 글로벌 원마케팅 이 부분에 대해서 이야기를 하고 싶은데 제가 호주에서 6년 정도 살다 와서 영어를 잘 하거든요. И также я хочу сделать акцент на едином глобальном маркетинге. Я жил в Австралии 6 лет и хорошо владею английским языком. 그래서 빨리 하위의 파트너들 중에 해외 파트너들이 나왔으면 좋겠는데 연결이 안 되는 거예요. 그래서 저는 비행기 티켓을 끊고 싱가포르로 날아갔습니다. И так как я знаю английский язык, я очень хотел, чтобы появились глобальные партнеры из других стран, но они никак не появлялись. И я решил, просто взял билет и отправился в Сингапур. 처음에 제가 싱가포르 간다고 했을 때 스폰서분들께서 말렸어요. 아는 사람 아무도 없는데 아직 돈도 잘 못 버는데 왜 가느냐고. Когда мой спонсор узнал о том, что я собираюсь в Сингапур, она меня останавливала, потому что у меня там не было ни одного знакомого, я еще не зарабатываю столько денег, зачем туда едешь? 저는 자신 있다고 이야기하고 저희 조직에서 해외 라인을 만들어 내겠다고 당당히 소리치고 싱가포르로 떠났습니다. Но я сказал, что я уверен, я сделаю в нашей структуре, открою глобальную
команду глобальную ветку и отправился в Сингапур. 어차피 한국에서 주변 사람들이 제 말을 안 들어주니까 외국에 가서 하는 거랑 한국에서 하는 거랑 별 차이가 없다고 생각했어요, 저는. На тот момент я думал, что раз в Корее люди меня не слушают, то разницы не будет, где развивать бизнес, что в Корее, что в другой стране, это будет одинаково. 그래서 버스 안에서, 길거리에서, 그리고 백화점 같은 곳에서 만나는 모든 사람에게 애터미를 이야기하고 선크림을 보여주고 필링젤을 보여주고 그런 식으로 전달했습니다. И я в автобусе, на улице, в магазинах, везде предлагал людям, рассказывал об атоме, давал на пробу солнцезащитный крем, пилинг-гель и так далее. 그러다 보니까 세미나를 따라 나서겠다는 분도 나타나고 소개가 나오기 시작하고 한 3개월 정도 사이에 싱가포르에서 회원가입이 200명이 나오게 되었어요. После этого потихоньку стали появляться люди, которые заинтересовались, которые ходили на семинары, и спустя 3 месяца зарегистрировал 200 человек. 싱가포르 갈 때는 사실 제가 관광 비자로 가가지고 홍보를 했기 때문에 계속 있을 수 없잖아요. 그래서 2개월에 한 번씩 나가가지고 한 달씩 있다가 싱가포르에 있다가 또 한국 들어와서 일하다가 또 나가서 싱가포르 가서 하려고 또 한국 들어오고 이런 식으로 반복했습니다. И так как я летал в Сингапур по путешественной визе, поэтому я не мог там оставаться постоянно. Поэтому я сделал так. А, Каждые 6 месяцев летал туда и находился в течение 1 месяца. И так постоянно. 그래서 싱가포르에서 소개가 나오기 시작해서 말레이시아에도 갔고요. 필리핀도 갔고 태국에도 갔습니다. И начали подключаться знакомые знакомых. И так появились люди с Малайзии, с Таиланда и так далее. 제가 믿었던 건 애터미 제품을 사용하고 저처럼 제품을 좋아하고 사업에 관심이 있는 사람이 무조건 나온다는 믿음이 있었기 때문에 저는 그렇게 할 수 있었습니다. И так как у меня была абсолютная вера в то, что люди, попробовав продукт, он им понравится, они заинтересуются, поэтому я мог так активно действовать. 이제 외국을 다니다 보니까 제가 외국에서 모르는 사람에게 제품도 이야기하고 애터미를 이야기하고 하다 보니까 한국에서도 이렇게 점점 더 열심히 알리면 한국도 똑같겠구나 하고 생각이 다시 바뀐 거예요. И после того, как у меня появился опыт развития бизнеса за границей, я подходил к незнакомым людям, рассказывал об атоме, то мои мысли поменялись. Я подумал, теперь что? Я точно так же могу это делать в Корее. 네. 저는 그래서 한국 부산에 살고 있는데 친구들, 선배들, 그리고 친척들 다시 세미나에 막 초대하기 시작했습니다. Я в Корее живу в городе Пусан, и я снова начал всех своих друзей, знакомых, родственников приглашать на семинары. 네. 그 사업을 같이 하겠다는 사람은 없었지만 초대를 하다 보니까 표가 모자라는 거예요. 그래서 세미나 스텝도 하기 시작했습니다. Таким образом, потихоньку увеличивалось количество людей, которые приходили на семинар. И несмотря на то, что пока среди них не было людей, которые заинтересовались бы бизнесом, но уже не хватало билетов, и я начал помогать волонтерам на семинарах. 네. 그래서 세미나 스텝을 하면서 표를 이제 제가 좀 더 여유 있게 구할 수 있다 보니까 정말 많은 사람들을 초대할 수 있게 되어서 여기 지금 사진에 보면 분홍색 옷 입고 계시는 분하고 오른쪽에 V 하고 계시는 남자분 두 분 빼고는 다 제 파트너들이세요. И так как я стал помогать волонтерам на семинаре, то у меня появилась возможность получать больше билетов, и я стал еще активнее приглашать других людей. Здесь на фотографии, кроме женщины в розовом пальто и мужчины справа, сзади все остальные являются моими партнерами. 그렇게 사업이 잘 되어가고 금방금방 성공할 수 있을 거라고 저는 믿고 더 열심히 하고 있었는데 지금 사진 보면 다 마스크를 하고 있잖아요. 그죠? 저 때는 코로나 때였습니다.
И с такой уверенностью и верой в успех в бизнесе Atomy я начал еще активнее развивать бизнес. Если вы посмотрите на фотографию, то увидите, что все в масках, потому что на тот момент была пандемия. 아마 여기 계시는 다이아몬드 마스터 분들 혹은 세일즈 마스터 분들이 제가 겪었던 걸 똑같이 많이 겪을 거라고 생각하는데 오신 분들이 꾸준히 계속 하는 경우도 있지만 중간에 그만두고 나가시는 경우도 있잖아요. 그죠? И я думаю, что присутствующие здесь лидеры, мастера продаж, бриллиантовые мастера и другие а, поймут меня и, возможно, думают точно так же. Когда вы приглашаете на семинары, есть люди, которые приходят постоянно, и есть люди, которые также уходят. 저는 사람이 많기 때문에 그만두는 사람이 있어도 다시 할 사람은 또 나타난다고 믿었기 때문에 흔들리지 않았는데 파트너분들이 조금 힘들어했던 것 같아요. Так как я верил, что даже если кто-то уходит, то всегда придут новые люди, меня это не ломало, но многим моим партнерам было из-за этого тяжело. 그래서 그 파트너분들께 어떻게 하면 힘이 될 수 있을까 고민하다가 제가 원래 나서는 걸 좋아하진 않거든요. 그런데 이제 제가 앞장서서 본사에서 활동을 하기 시작을 했습니다. Я начал размышлять, что же сделать, чтобы подбодрить моих партнеров. Я на самом деле не очень люблю выступать, выходить вперед, но я принял решение, что теперь буду активно идти вперед и участвовать в разных. 지금 보시는 사진은 영리더스 클럽 활동을 했을 때 사진이거든요. Сейчас на фотографии это было мероприятие для молодого лидерского клуба. 20살부터 40세까지, 20세부터 40세까지 애터미에 있는 그 영리더스 클럽 회원들의 사진입니다. Это фотографии молодых лидеров от 20 до 40 лет, которые вошли в клуб молодых лидеров. 저는 사실 학교 다니면서 반장 같은 것도 한 번도 안 했었거든요. 그런 걸 하고 싶지 않아서. И на самом деле я даже в школе никогда не был а, старостой класса, потому что мне это неинтересно было. 근데 지금 보고 있는 저 사진에서 저 해에는 제가 장이었어요. Но на тот момент, в том году, я был лидером молодого клуба. 그렇게 하면서 활동을 하다 보니까 본사에서 이제 촬영을 할 수 있는 좋은 기회들이 또 오기 시작을 했죠. И таким образом активно принимаю участие в разных проектах, волонтерстве. Также появилось много возможностей в съемках. 그래서 한국 홈페이지에, 그러니까 채널 애터미에 들어가면 제가 찍었던 영상들 그리고 강의했을 때 있던 모습들이 이렇게 나와 있습니다. И поэтому на канале Atomy, channel Atomy, вы можете увидеть и мои видео, мои лекции. 제 영상이 저렇게 남고 사람들한테 보낼 수 있게 이렇게 자료로 남으니까 파트너분들이 정말 많이 쓰더라고요. И то, что есть такая возможность отправить другим людям мою лекцию, что есть такие материалы, и оказывается, как оказалось также, что партнеры очень много используют эти материалы. 그래서 코로나가 오고 많은 파트너분들이 그만두기도 했지만 제가 조금 더 나서서 활동하면서 무대 위에 올라가서 막 강의도 하고 영상에도 나오고 이런 모습을 보면서 다시 새로운 파트너들이 생기면서 조직이 다시 활성화되기 시작했습니다. И несмотря на то, что во время коронавируса очень многие партнеры ушли, но после того, как я начал еще активнее показываться, проявляться, выступать, проводить лекции, сниматься в видео, то люди еще стали больше приходить. 그리고 파트너 사장님들 중에서 승급 스피치에 뽑혀가지고 본사에 가서 스피치를 하시는 분들도 나오기 시작했어요. И также мои партнеры начали выходить на сцену в качестве речи на церемонию повышения уровня. 그러니까 제가 강의를 하고 그다음에 본사 영상에 나오고 했을 때처럼 이들도 무대 위에 올라가서 스피치를 하고 그렇게 하면서부터 주변에 더 많은 홍보가 되면서 더 많은 분들께 연결되는 좋은 기회가 생기기 시작했습니다.
То есть, когда я начал больше выступать, больше проявляться, мои партнеры также начали выступать на сцене, и это дало возможность еще больше рассказывать, еще больше показывать, рекламировать себя. 처음 사업을 시작하고 저와 함께 하시던 분들은 아무것도 안 하시던 분들, 집에서 그냥 주부로 계시던 분들이 대부분이었는데 시간이 지나면서 다른 직업을 가지고 계신 분들이 на타나기 시작했습니다. Когда я только начинал бизнес Atomy, в моей команде в основном были домохозяйки, но после времени определенного начали появляться и люди с другими профессиями. 간호사로 계신 분이 애터미를 시작하게 되면서 주변에 있는 간호사들이 연결되기 시작을 했고요. Медсестра, которая заинтересовалась бизнесом Atomy, также начала приглашать в Atomy других людей этой специальности. 한국에 있는 자동차 회사에서 일하시는 분이 애터미를 시작하시면서 다른 자동차 회사에 근무하시는 연구원들이 또 연결되기도 하고요. Также сотрудник в автомобильной компании, заинтересовавшийся Томи, начал приглашать других научных сотрудников других автомобильных компаний. 그러다 보니까 저도 센터 운영을 하고 있었지만 제 파트너 사장님들 중에서도 센터를 운영하시는 분이 나타나기 시작했어요. И далее я сам был также руководителем центра, и в команде начали появляться партнеры, которые также открывали центр. 불과 수년 전에는 저 혼자 외치고 저 혼자 막 열정에 가득 차가지고 혼자 막 돌아다녔는데 시간이 지나니까 다른 곳에서 저와 같은 분들이 저처럼 일하시는 분들이 나타났죠. И если вначале я был один и все делал в одиночку, то сейчас уже люди, которые действуют так же, как я, которые активно взращивают бизнес, как я, начинают появляться в разных местах. 그래서 지금 저는 집은 부산에 있지만 부산뿐만 아니라 울산, 서울, 세종시, 그리고 다른 지역에도 함께 일하시는 분들이 있습니다. И сейчас, несмотря на то, что я живу в городе Пусан, но также у меня есть команда и в городе Ульсан, Сеул, Сайчжон и другие. 해외 이야기를 조금 하고 싶은데요. 제가 싱가포르, 필리핀, 말레이시아, 태국 등 많은 곳을 다녔다고 했잖아요. И я хочу немножечко рассказать о глобальном бизнесе. Я говорил, что я был в Сингапуре, на Филиппинах, Малайзии. 제가 그곳에서 다니면서 애터미 전달하고 만나게 됐던 분들 중에 직급을 가신 분들도 있고 엄청 열심히 하셨던 분들도 있는데 결론만 말씀드리면 지금은 제가 직접 연결했던 분들 중에서 같이 사업하고 있는 분들은 아무도 없어요. Что я хочу рассказать? Сейчас также есть люди из этих стран, которых я встретил тогда. Они повышались в уровнях, активно взращивали бизнес. Но если сказать о результатах, то на данный момент нет ни одного партнера, с которым бы я познакомился тогда лично. 그런데 제 밑에서 이제 사업을 열정적으로 하는 파트너분들이 생기고 나니까 그분들 밑에서 중국, 태국, 몽골, 그리고 필리핀 이렇게 파트너분들이 연결되기 시작을 했습니다. После того, как в этих странах активно люди начинали бизнес, интересовались, распространяли, то далее также структура распространилась и на Китай, Тайвань, Монголию, Филиппины. 제가 지금 태국 푸켓에 한국 분이긴 한데 남편분이 스페인 분이고 팀장님이 한 분 계시거든요. И также в моей команде есть бриллиантовый мастер, испанец, который проживает в Тайване. 이분 이야기를 짧게 한번 드려보고 싶어요. Хочу немножко о нем рассказать. 어, 제가 아는 소비자분 중에 울산에 계신 분인데 부동산을 하시는 분이 계셨습니다. У меня был один знакомый человек, который жил в городе Ульсан, он был потребителем, и он также занимался а, щ- 네. недвижимостью. 음.
그분에게 제품 전달하러 한번 간 적이 있는데 그분이 말씀하시기를 자기 여동생이 부산에 살고 있는데 애터미 제품을 한번 소개를 해보겠다고 하는 거예요. И я как-то отправился к нему, чтобы передать продукцию, и он сказал, что у него есть младшая сестра, которая живет в Пусане, и он хочет ей передать продукцию. 그런데 아마 다 겪고 계실 거예요. 보통은 말로만 해주고 소개 안 해주잖아요. 그죠? И он сказал, что познакомит меня с ней, и я думаю, у вас тоже был такой опыт часто, когда люди говорят, что я познакомлю, но на самом деле оказывается, что это не так. 하도 소개를 안 해주길래 하루는 제가 전화해서 스피커폰으로 해놓고 목소리만 한번 들어보게 해달라고 부탁을 했습니다. И так как он все никак не мог нас познакомить, я какой-то день попросил его, чтобы хотя бы он позвонил к ней. 그래서 스피커폰으로 전화해가지고 목소리를 듣고 있을 때 제가 허락받은 게 아니었는데 그냥 안녕하세요 이영래입니다 하고 말을 해버렸어요. И когда этот потребитель позвонил к своей младшей сестре, я даже на самом деле не получил разрешения с ней поговорить, но просто поздоровался. 그래서 제가 따로 연락드리겠습니다 하고 말씀드렸더니 네 그렇게 하세요 해가지고 전화번호를 받게 되었습니다. И я ей сказал, что давайте я с вами созвонюсь. Она согласилась, и так я получил ее номер. 그래서 그분과 한 3개월 정도 연락을 주고받다가 이분이 남편분하고 같이 스페인에 애가 방학이라서 잠깐 갈 일이 생겼다고 해서 제가 애터미 제품을 한 50만 원치 선물을 했어요. И с ней в течение 3 месяцев мы так общались. а, И как-то она с мужем, им нужно было отправиться в Испанию. И я на тот момент купил продукцию где-то на $400 и подарил ей. 음, 그러고 나서 그분은 고맙다고 하고 스페인을 가져갔고 저랑 이제 한 2주 정도 연락을 했는데 2주가 지나고 난 뒤부터 이분이 연락이 안 되는 거예요. Она получила от меня подарок, поблагодарила, и они отправились в Испанию. Она взяла продукцию с собой. И так в течение 2 недель мы с ней также поддерживали связь, но после этого она резко перестала отвечать на звонки. 그분이 저에게 했던 말은 네가 줘서 가져왔고 나눠주라고 해서 나눠줬다. 근데 왜 나를 이렇게 계속 귀찮게 하느냐? 더 이상 귀찮게 하지 마라. 나에게 연락하지 마라. 이렇게 말했습니다. И что она мне тогда сказала, что ты подарил мне продукцию, ты сказал, чтобы я ее там раздавала, я ее приняла и раздала людям. Почему ты меня так напрягаешь? Хватит меня так доставать, больше ко мне не звони. 음. 그래서 제가 메시지로 엄청 못된 말을 많이 썼었어요. 그리고 보내려고 하다가 그래도 이렇게 보내면 안 되겠다 싶어서 다 지우고 죄송합니다. 귀찮게 해서 미안합니다. 휴가 잘 보내시고 한국 들어오세요 하고 보냈습니다. И я тогда на эмоциях на самом деле напечатал не очень приятное сообщение, но потом опомнился и подумал, что так отправить сообщение нельзя, стер и написал уже извинения, что где-то напряг, хорошо проведите отпуск и возвращайтесь в Корею. 그리고 6개월간 저희는 연락을 안 했어요. 저도 사실 거의 기억에서 잊고 지내고 있었는데 어느 날 갑자기 저에게 연락이 와서 다시 만나자고 하더라고요. И так где-то 6 месяцев мы с ней не общались, я уже начала о ней забывать, и в какой-то день она ко мне позвонила, чтобы встретиться. 그래서 다시 만나러 갔는데 사실 저는 마음이 열린 상태가 아니고 그냥 아무 생각 없이 만나러 갔습니다. И когда я отправился на встречу с ней, на самом деле я тогда даже ни о чем не думал. 그분이 하신 말씀이 가져가서 스페인 사람들에게 주고 애터미 앱솔루트 중에 특히 그 파란색 앰플이 남아가지고 그걸 사용을 했는데 너무 좋았다는 거예요. 그래서 그걸 한번 팔아보고 싶다고 하는 거예요.
И что она мне сказала? Что когда она взяла продукцию и предлагала ее в Испании, людям очень понравилось. И особенно она также попробовала ампулу синюю из набора Абсолют и очень была впечатлена эффектом и сказала, что хочет попробовать продавать эту продукцию. 음. 그래서 이분이 말씀하시기를 아들이 있는데 남편은 스페인 사람이고 여자는 한국 사람인데 둘 사이에 아들이 있는데 아들을 국제학교 보내려고 푸켓으로 태국의 푸켓으로 이민을 간다고 하는 것이었습니다. И что она мне рассказала? Она была южнокореянкой, ее супруг был испанцем, и у них был сын, который ходил в международную. И чтобы отправить сына учиться в международную школу, они хотели переехать в Тайвань. 그래서 저는 푸켓 갈 때 가지고 가라고 또 이브닝 케어 두 세트를 줬어요. 사람들 발라주라고. И тогда, когда они отправились, я также ей дал 2 набора ивнинг набора, чтобы там она показала, предложила это людям. 다시 두 달 동안 연락이 없었습니다. И снова в течение 2 месяцев а, мы с ней не могли связаться. 저는 제가 또 당했다고 생각했어요. И я подумал, ну все, я снова попал. 그런데 두 달이 지나고 난 뒤부터 저에게 계속 물어보는 거예요. 브라질 회원 가입 어떻게 시켜? 러시아 사람 가입 어떻게 시켜? 미국 사람 가입 어떻게 시켜? 이렇게 물어봤습니다. Но спустя 2 месяца она снова со мной связалась и начала спрашивать, как зарегистрировать людей в Бразилии, в России, в Америке. 그래서 저랑 와이프는 우리 한번 가야겠다 해가지고 푸켓으로 날아갔어요. И с супругой мы решили, что нам нужно туда, как туда обязательно съездить. Поэтому мы вместе с ней отправились в Таиланд, извините, в Таиланд. 그래서 저는 그때 푸켓을 처음 가본 건데 푸켓에 가보니까 작은 유럽 같더라고요. 그 다양한 나라에 많은 분들이 와서 살고 있더라고요, 푸켓에. Они жили в Пхукете, и тогда впервые я побывал там, и для меня это казалось маленькой Европой. Очень много национальностей там проживали. 그래서 저희가 3개월에 한 번씩 푸켓을 갔고, 저희가 네 번째 푸켓 들어가던 때에 저분이 다이아몬드 마스터가 되셨습니다. И так мы каждые 3 месяца начали посещать Пхукет, и на 4-е посещение тот человек, она стала бриллиантовым мастером. 저 때 저는 진짜로 확인을 하게 되었어요. 내가 만든 회원을 사업자로 해가지고 직급을 가는 것뿐만이 아니고 내가 모르는 사람을 통해 가지고도 파트너가 나올 수 있고 그들이 직급을 가면서 성공하는 자리까지 갈 수 있겠다고 더 믿게 되었죠. И тогда я еще раз убедился, что не только людей, которых я напрямую пригласил и зарегистрировал, могут быть в моей команде и добиваться успехов, но и также люди, которых я не знал, с которыми я познакомился через кого-то, они также могут быть партнерами, повышаться в уровнях и добиваться успеха в Атоме. 저는 교회를 다니지 않지만 교회를 다니고 있는 파트너 사장님을 통해서 몽골이 연결되었습니다. Я не хожу в церковь, но благодаря партнеру, который ходит в церковь, также в нашей команде появился человек с Монголии. 그리고 파트너 남자 팀장님, 다이아몬드 마스터가 한 분 계시는데 그분이 계속 다니던 미용실을 통해서 중국이 연결되어서 지난달에는 중국에도 다녀왔습니다. И также в нашей команде есть мужчина, бриллиантовый мастер, и есть парикмахерская, которую он всегда посещает. В той парикмахерской он познакомился с человеком из Китая, и таким образом открылся Китай. И в прошлом месяце мы были в Китае. 그래서 저는 자신 있게 말씀드리고 싶어요. 애터미 안에서는 내가 꼭 아는 분이 해외에 없어도 애터미 시스템을 통해서 글로벌 라인이 만들어질 수 있다고 말씀드리고 싶습니다. Что я хочу сказать моей историей? В том, что
через ваших знакомых людей. Даже если у вас сейчас нет личных знакомых в других странах, но через знакомых вы можете их найти и создать вашу глобальную структуру. 지금 보면 이게 지난달 4월 16일부터 4월 30일까지 제 좌우측 매출이거든요, 이게. Сейчас на экране вы видите баллы за период с 16 апреля по 30 апреля этого года. 네, 예전에는 제가 샤론 로즈 마스터로서 제가 샤론 로즈 마스터 직급 유지를 하려고 엄청 많은 애를 쓰고 막 노력을 했어야 됐어요. И если раньше, чтобы подтвердить уровень мастера Шаронской розы, мне нужно было приложить очень большие усилия, 지금은 제 좌측, 우측에 샤론 로즈 마스터들이 한 분씩 계시거든요. но сейчас с моей правой и левой стороны есть также по одному мастеру Шаронской розы. 그러니까 제가 저 직급 유지를 위해서 혼자만 애쓰는 게 아니고 파트너 사람들 중에서도 본인들이 직급 가려고 유지하려고 하시는 분들이 있다 보니까 되게 쉽게 샤론 로즈 마스터 직급이 유지되기도 합니다. То есть, так как я уже не один, а в команде есть другие партнеры, которые также растут, развиваются, повышаются в уровнях, уже подтверждать уровень мастера Широнской розы намного легче. 그 뒤에 준비된 제가 실제로 강의 때 아자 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 하면서 엄청 고함을 치면서 외쳤던 사진을 쓰면서 제가 치얼업이라고 한번 준비를 해봤는데요. И эта фотография, она с лекции, где я со сцены кричал «Ура! Ура! Вперед!», взял специально вот эту фотографию. 네, 이제는 잠시만요. 제가 네, 얼굴 보면서 말씀을 드리고 싶어요. 그러니까 제가 드리고 싶은 말씀은 뭐냐면 처음 사업을 진행할 때는 너무 열정만 넘쳐가지고 제가 막 했던 것 같아요. И что я сегодня хотел вам сказать в своей лекции, что вначале, когда мы начинаем бизнес, мы горим, у нас страсть горит внутри, и поэтому, возможно, это и мешает. 그리고 분명히 현실에 부딪혀가지고 제 마음처럼 안 될 때 제가 스트레스 받고 힘들어했던 시간이 분명히 있었던 것 같습니다. И также было такое время, когда реальность не совпадала с моими представлениями, и я расстраивался, и мне было от этого очень тяжело. 애터미 사업 안에서는 딱 두 종류, 두 부류의 사람들이 있어요. В атоме есть два вида людей. 그만두는 사람, 계속하는 사람. Человек, который сдается, и человек, который не сдается, который продолжает. 제 경우에는 꾸준히 계속 하다 보니까 이제는 먼저 연락이 오는 사람들도 있고, 먼저 만나고 싶다고 찾아오는 사람들도 생기기 시작을 했습니다. И так как я а, продолжил, не останавливался, стабильно и последовательно развивал бизнес, то после отказов были люди, которые снова звонили, которые снова хотели встретиться. 제가 애터미를 만난 게 잘한 일인지, 애터미를 만나고 나서도 그만두지 않고 계속해서 열심히 해나가고 있는 게 잘한 것인지를 물어보면 저는 두 번째 거라고 말하고 싶어요. И если меня спросят, за что я горд, за то, что встретился с Атоми, или за то, что не сдался, и я скажу за то, что я не сдался тогда на полпути. 네, 지금 저는 그 다음 직급인 스타마스터와 리더스 클럽 입성을 준비하고 있습니다. И дальше я готовлюсь к повышению на стар-мастера и вход в лидерский клуб. 아마 여기 계시는 많은 사업자분들께서도 꿈을 꾸고 계신 분들이 많은 것으로 알고 있습니다. И я также знаю, что и многие лидеры, партнеры, сейчас присутствующие в Zoom, также имеют свою мечту. 그리고 어쩌면 아직 꿈이 정확하게 찾아지지 않은 분들도 있을 거예요. И, конечно, будут люди, которые еще не нашли свою ту самую мечту. 근데 그 why, 제가 사업을 시작했던 이유는, 그리고 제가 사업을 꾸준히 해나가고 있는 이유는 아까 보여드린 것처럼 제 와이프,
그리고 우리 가족들하고 행복한 삶을 살기 위해서 계속해서 해나가고 있는 거거든요. И очень важно это слово «почему». Почему я тогда не сдался? Почему я дальше продолжал развивать бизнес, 음. несмотря на трудности? Все потому, что была моя супруга, и я все делал для того, чтобы она и моя семья были счастливы. 네, 여기 계시는 많은 사업자분들도 사장님들의 스폰서분들처럼 계속해서 꿈을 쫓아서 한 단계 한 단계 밟아가지고 성공자가 될 수 있기를 저도 응원하겠습니다. И я также хочу пожелать всем присутствующим здесь лидерам, чтобы вы, как и ваш спонсор, искали вашу мечту и шаг за шагом приближались к ней. Всем спасибо за внимание. 네, 제가 준비한 내용은 여기까지고요. 마지막으로 한 가지만 더 전달드리고 마칠까 하는데요. А, На, на этом моя лекция закончилась, но я хочу поделиться еще одной мыслью. 음, 제가 애터미 사업을 하면서 처음 시작할 때 제 주변에 저한테 애터미 사업하지 말라고 말리던 친구들이 있습니다. Когда я только начинал вести бизнес Атоми, были друзья, которые меня отговаривали. 제가 한 6년 조금 안 되게 사업을 진행을 하고 있거든요. Сейчас я где-то 6 лет в бизнесе Атоми, 저는 제 미래가 보이고 제 앞을 예상을 할 수 있어요. и сейчас я вижу свое будущее, я могу его предполагать. 근데 저한테 애터미 시작할 때 애터미 하지 말라고 했던 친구들은 달라진 게 아무것도 없습니다. Но друзья, которые тогда меня отговаривали от бизнеса Атоми, сейчас в их жизни ничего не изменилось. 더 큰 문제는 그들의 앞이 예상이 안 된다고 해요. 내일이 어떨지 몰라서 불안해하고 있습니다. И самая большая проблема в том, что они не знают своего будущего, они не могут его предположить, они не могут понимать, какой будет завтрашний день, и от этого очень много переживают. 저는 오늘 그 이주연 스타 마스터님의 그 초대를 받아서 이렇게 강의를 하고 있는 중이거든요. Сегодня я здесь по приглашению стар-мастера Ли Джуйон. 지금 한국 시간이 여기 안 보이는구나. 12시 42분이에요. Сейчас по корейскому времени 12:42 ночи. 그런데 같은 라인도 아닌데 이 늦은 시간에 그 이주연 스타 마스터께서 저한테 강의를 부탁할 때는 Но, 아마 но несмотря на такое позднее время, даже несмотря на то, что мы не являемся одной структурой, одной командой, 아마 사장님들께 제가 무언가 꼭 전달해 줬으면 좋겠다 싶어서 불렀겠죠, 그죠? и когда я получил приглашение выступить сегодня на семинаре от стар-мастера Ли Джуйон, я думаю, она меня пригласила, потому что знала и думала, что я могу поделиться чем-то полезным. 예, 그게 뭐냐면 애터미에서 성공은 그런 것 같아요. 하고 있는 중에는 몰라요. 조금 지나야 알 수 있습니다. И я думаю, почему так происходит? Что такое бизнес Atomi? Когда мы в процессе, когда мы это делаем, мы не видим результата, и мы не видим, что мы делаем, но мы этот результат можем увидеть после. 그래서 아직 세일즈 마스터, 다이아몬드 마스터 혹은 아직 직급이 없으신 분들은 이런저런 생각하지 마시고 꾸준히 계속 더 열심히 하시면 제가 자신 있게 얘기할 수 있는데 다들 샤론 로즈 마스터, 스타 마스터 될 수 있습니다. И поэтому у кого сейчас нет какого-либо уровня, там мастер продаж, бриллиантовые мастера, вы только новички, не думайте, не переживайте, а просто постоянно, системно действуйте и слушайте. И я с уверенностью тогда могу сказать, что не сдавшись, вы обязательно станете и мастерами Шаронской розы, и стар-мастерами, и выше. 애터미 안에서 좋은 팀을 만나야 성공을 할 수 있거든요. 제가 알기로는 이 팀 좋은 팀으로 알고 있습니다.
В Атоме, чтобы добиться успеха, очень важна команда. Важно встретить и построить хорошую команду. И насколько я знаю, ваша команда, она является хорошей. 스폰서분들 안내하는 거 잘 받고, 사업 열심히 하셔가지고 성공자가 되어서 만나면 좋겠습니다. 감사합니다. Я желаю вам, чтобы вы всегда шли за вашим спонсором, доверяли ему, чтобы обязательно каждый из вас добился успеха, и на вершине мы все встретились. Всем спасибо за внимание. 화이팅! Да, спасибо. Хотим. Вперед! Спасибо большое всем за то, что сегодня зашли на наш Zoom-семинар. 어, 이 영계 샤론 마스터님 감사합니다. 오늘 강의해 주시고 시간도 우리들한테 이렇게 나눠주시고 늦은 밤에라도 감사합니다. 네, 아닙니다. 그래서 감사합니다. 네, 우리도 열심히 노력을 해보겠습니다. Так, спасибо всем. Встретимся в следующей неделе. Я вижу, да, вопросов нет. Думаю, все просто желают там очень хорошее пожелание нашему мастеру. Поэтому обязательно ему передадим все ваши пожелания. Встретимся ровно через неделю, в понедельник, в 8 часов по странам СНГ. Всем пока-пока. До новых встреч. Всем до свидания. До свидания. Всем спокойной ночи. 감사합니다.